Какое-то время назад, когда я выкладывал видео, где демонстрирую работу педали в симуляторах, я еще раз обратил внимание на то, что э, работа органов управления практически не видна. Э, Не то чтобы я это не знал раньше, я обращал внимание на это и когда показывал джойстики, настольный рож и настольный джойстик, но просто на педалях этот эффект выражен был уж совсем сильно. И я решил немного уделить внимание и времени на выяснение этого вопроса. Точнее, не выяснение, а уточнение, небольшое исследование. Итак, у меня есть педали. Они имеют весьма короткий ход. Наверняка самый короткий ход педалей, какой вы можете себе представить. 20 или 22 градуса. В основном и любительские конструкции, и те изделия, что продаются в магазинах для любителей авиасимуляторов, они имеют гораздо больше физические ходы. Исследовать я решил с цифрами на руках, и в данном случае я использую программу, которая использовалась для прошивки контроллера педалей. Контроллер MJ2 на базе Arduino, и считываю данные контроллера. Итак, видно движение ног и видны изменения вот этих показателей. Текущее значение обработки и значение, сырое значение, насколько я вижу, да. Я исчисляю, я провожу вычисления, расчет показателей по тем параметрам, которые выдает программа контроллера. И расчет разрешения органа управления я делаю как раз вот по тем параметрам, которые мы видим. Магнит датчика двигается где-то в диапазоне до 155-150, наверное, градусов. Я вообще обычно делал до 180 градусов, но так как там была система шкивов и не зубчатая система, то регулировать было в какой-то мере проще и поймать точный момент, когда сенсор, поле действия сенсора оказывается как раз в пределах двух полюсов магнита, было гораздо проще. В данном случае даже уменьшенный угол дал мне повышенной, ну, можно сказать, да, повышенной сложности в калибровке, но вместе с тем справился. Итак, максимальное значение, это вот этот показатель сейчас, правая педаль выжата до упора. 31 594 отсчета. Минимальное значение 26 314. Значит, расчет можно делать возможности педали по следующей формуле. Вычисляем калиброванный диапазон. Это получается 5280 отсчетов от края до края. На 22 градуса 5280 делим на 22 и получаем 240 отсчетов на 1 градус углового перемещения. Я на джойстике получал и 10 тысяч с 20-градусным ходом. Тут у меня получается довольно небольшое значение, всего 5000 отсчетов. Но я скажу, что при превышении какого-то определенного числа отсчетов, дальше, наверное, выше 10 тысяч особого значения, особой разницы я не вижу. Все равно число отчетов уже превышает число, точнее, координационные возможности организма. Поэтому 240 отчетов на 1 градус хода это более чем достаточно для решения любых абсолютно задач. Теперь можно посмотреть, как выглядит это в виде графика JTester. Двигаю педали из стороны в сторону,
от одного ограничителя до другого. Видно, что перемещение ног, наверное, можно назвать заметным. Перемещение ног заметным — это полный диапазон, то есть полный диапазон, который будет делать педаль в симуляторе. Могу делать очень короткие движения. Вот тут, наверное, уже будет картина немножко по-другому, особенно когда требуется делать небольшие корректирующие значения, например, при полете, устоявшемся полете, когда не требуется активного движения педалями. Скажем, педаль можно триммировать и оставить в таком виде. Естественно, она не будет никак двигаться. Но вот эти микродвижения очень слабо улавливаются камерой. Надеюсь, что вот сейчас я записываю камеру, поставленную под другим углом, будет движение эти лучше заметны. Поэтому все движения, которые будут в центре, обратите внимание, вот, небольшие совершенно, в небольшом диапазоне, они, скорее всего, будут очень мало заметны. Но при этом физически они ощущаются очень хорошо. Обратите внимание на частоту сигнала. Это просто прямая линия. Вот я оставил педали, ничего не двигаю, ничего не трогаю. Просто прямая линия. При этом здесь фильтры выключены вообще. То есть в симуляторе можно, я обычно выставляю только линейное управление, без какой-либо фильтрации, без сглаживания, без мертвых зон, без чего бы то ни было вообще. То есть я использую полный чистый диапазон. И в этом диапазоне могу работать. Наверное, кто-то, кто наблюдает за моим каналом, видел видео консольного джойстика с параллелограммной системой. Тогда я получал впервые больше 5000 отсчетов за счет того, что длина хода была достаточно высокая. И у меня было что-то вроде пиксельного теста в джой-тестере, нарисовать кружок из 4 пикселей. Ну, с тех пор, конечно, у меня координационные способности вряд ли так сильно выросли, но на те пиксели, что видно на экране, можно вполне управлять. То есть управление более чем точное. Можно посмотреть, проверить еще в виде сырого сигнала. Вот он, MJOY. Сырой сигнал тоже практически безупречен. Нет никаких дрожаний, никаких колебаний. Вот, изменяется значение в последних регистрах, там 46-42 на 60, ну, в общем, не меняются практически эти значения, то есть джиттера как такового нету. Очень чистенький сигнал. И в этом немалую роль играет система разгруженного сигнала, то, что я называю. То есть я делаю конструкцию, которая изначально не стопроцентно жесткая, не 100% сверхпрочная или еще что бы то ни было, но механическое изменение педалей в конструкции до датчика доходит в таком виде, в котором она не искажается механическими нагрузками. То есть деформация разного рода, кручение, температурные изменения и прочее, прочее. Сигнал будет всегда таким. Всегда. Это уже проверено многими тысячами часов использования подобных устройств. Ну, видно, сигнал очень чистый. И теперь к упомянутому выше феномену, когда я сам не вижу заметных движений. То есть нога стоит, практически ноги неподвижны. Видно, когда я могу себя там подвинуть, поправить, но не более того. И удивительно, что, например, даже при, казалось бы, очень точных, ответственных делах, например, там пилотаж, скажем, вот играю на сервере L2, там требуется очень сильное изменение, постоянные коррекции, постоянное наведение, постоянное смещение, скольжение. Но при этом вот
как ни странно, незаметно. Даже на вертолетах, когда, казалось бы, делают достаточно сложные вещи, требующие скоординированные усилия всех органов управления, снова незаметно. Ну, можно сказать, что по эффекту, наверное, где-то, по-видимому, эффекту близко к тензометрическим устройствам управления. Хотя нога или рука ощущает это как полноценное, прямо очень длинное движение, что удивительно. Я делал педали с очень длинным ходом. Лет 10-15 назад бытовало мнение среди людей, которые собирали самодельные устройства, что непременно, значит, органы управления должны иметь очень-очень такие большие размеры, ноги должны быть очень широко поставлены, двигаться они должны очень далеко. Я пробовал такой подход и быстро выяснил, что он несостоятельный и только утомляет. Зачем мне утомляться, если я хочу нацелен, например, на достаточно долгий маршрутный полет или интересную встречу на онлайн-серверах тех же L2. Поэтому я быстро выяснил физиологические особенности, при которых работа будет наиболее продуктивна и длительна по времени, без уставания. Оказалось, что все практически органы управления достаточно, чтобы работали в пределах 20 градусов. Другая сложность была в том, чтобы технически реализовать так, чтобы получать вот такой чистый сигнал. Это большей частью механическое решение. Хотя, конечно, прогресс в самодельном и не в самодельном развитии программного обеспечения, доступности электроники, вроде доступности контроллеров Arduino, сделали свое тоже очень большое дело, но вместе с тем значительная доля из вот этого чистого сигнала — это чисто механическое решение. И напоминаю, что это напечатанные педали, не изготовленные каким-то другим способом. Есть единственное, что ключевые моменты, которые требовали точной механической обработки на токарном и фрезерном станке. Без них эти педали, конечно, бы не работали, но, тем не менее, объем работ точной металлообработки был значительно сокращен.